пока эмоции после матча, прокомментируйте, пожалуйста, сегодняшний. День. Хочу поздравить нашу команду с победой, с хорошей игрой. Мы сегодня очень серьезно настраивались, потому что после голотостра у нас не было практически времени отдохнуть. Мы вернулись домой из Мариуполя, сразу сели в автобус, на следующий день не поехали, еще дорога была тяжелая. И тренер нас настраивал максимально быть сконцентрированным, поскольку ну, все знают, как тяжело играть именно в Кривом Роге, потому что здесь такой специфический зал давление зрителей очень большое и всех просили легионеров чтобы они отнеслись максимально серьезно к этой игре поскольку ну нам, у нас турнирное положение просто не позволяет уже больше делать какие-либо ошибки и мы неплохо сыграли в защиту в защите собрали больше подборов неплохо ходил мяч нападения у нас 30 м, голевых передач наверное, на первый раз в этом сезоне и, ну, я считаю что в первой половине, может, где-то мы немножко мандражировали и старались играть максимально уверенно, надежно. и во второй половине, когда уже почувствовали, что мы контролируем ход игры, начали немножко расслабленнее играть на нападение, и пришла уверенность в защите в нападении, за счет чего и выиграли, наверное, эту игру. Спасибо. в game, play 40 minutes, play play good offense, в quarter was было we, we play better than um, Это была хотя, тяжелая игра, мы сыграли, мы играли хорошо, мы играли 40 минут, это было сложно. Uh, как бы эмоции зашкаливали, но мы сыграли лучше, чем Крибас -кри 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 Баскет, я считаю. Пока свежие эмоции, прокомментируйте сегодняшний матч, пожалуйста. Я хочу в первую очередь поздравить команду Донец с победой. Что можно сказать по игре, первой половине, две четверти мы играли, старались. А во второй половине, видимо, не знаю, чего-то не хватило. Нам команда более, более опытная. Мы забили во второй половине они свои броски, которые в первой половине трехочковые промазали. И на этом сложился результат игры. Спасибо. Карлис, пока свежие эмоции, прокомментируйте матч. <связывая> Матч начали не, не, наша команды не особо успешно, да, но мы держали, держали как бы разницу между командами близко очень и не давали Донецку убежать. Хотя нельзя сказать, что мы играли удачно в нападении, да, но как бы придерживались все-таки э, э, плану игры, да, и как бы держали три э, четверти более-менее ровную игру. Но последние четверти дали все-таки Донецку убежать. И, конечно, если Донецк почувствовал вкус победы, то уже в конце было их трудно остановить. Они попадали практически в нападение всех ситуаций и все игроки. И как бы нам как бы не, не удалось переломать этот, этот их офен, офенсиву до конца игры. Конечно, жалко дома проигрывать, но Донецк показал свой класс и мы не были готовы, готовы противостоять все 40 минут.